Добрый день, дамы и господа! Мы вас приветствуем на очередной карете в Дебрифке! Вот они, зрители, уже на кастросе, и мы хотим увидеть Ториадора! Вот они, трибуны уже свистят, машут, ожидают выхода! Вот он выходит! Ториадор Алехандро! Олег Андреа! Олег Андреа! Ларковильки! И теперь мы хотим увидеть, кто же его, кто же его победил! В этом неравном бою! А, оппонент в этом неравном бою, это самый страшный свирептый бык Михайловки! Это Гуриньо! Вау! Я бы не смог бы всего одолеть, но Алехандро не может. <свистит> вот это да! Вот это выпад! Зрители болеют! Зрители болеют! И мы пробовали. Вот она атака! Прошла! Вторая! Вау! <свистит> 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 Алехандро! Гуриньо показывает технические приемы ниндзя. Этот бык, он не просто бык, он выходит из Южного Китая и Америки. Он побывал и освоил все школы Западного побережья. Этот неравный бой, это бой неравный. Но я уверен, Алехандро сможет победить этого неводного. Оседлав, оседлав. О боже, это исход битвы, он неравнозначен. бибака? забил. Утони.